Всем привет! Сегодня предлагаю вашему вниманию топ-4 очень вкусных, недорогих салата на любой праздничный стол. Все салаты делаются очень легко и просто. Подойдут как на дни рождения, на праздник Пасхи, так и на новогодние праздники. Но также их можно готовить и без повода. Самое главное, баловать себя. И первым сегодня будет нереально вкусный салат Тайсон. Почему такое название у этого салата? Потому что здесь очень необычные продукты. И я уверен, очень многим зрителям это очень сильно не понравится. Но прежде, нежели писать отзыв, что это вам не подходит, просто сделайте половину порции, попробуйте, и я уверен, ваше мнение изменится на 180 градусов. Берем одну половинку куриной грудки, ее нужно будет отварить любым удобным для вас способом с любимыми вашими специями. Ну а далее уже отваренную грудку нужно будет постараться нарезать на кубики средних размеров. Нарезайте полностью все, что вы сварили. Нарезанное мясо отправляем в отдельную глубокую тарелку. Затем нам понадобится консервированный ананас. Смотрите, они у меня вот такими вот большими кусочками. Их нужно будет разрезать на меньшие, так чтобы они были похожи на кубики, которые вы нарезали курицу. Такими вот большими кусками ананас оставлять не стоит. Ну и полностью все нарезанные ананасы мы отправляем в глубокую тарелку к мясу курицы. Следующее, что для этого салата нам нужно будет нарезать на кубики, это одно яблоко средних размеров. Смотрите, яблоко у вас должно быть сладким. Если хотите, можете очистить кожуру. Но так как яблоко у меня домашнее, и я уверен, что оно не обрабатывалось никакой химией, кожуру я не очищаю, потому что в ней очень много полезных витаминов. Ну и как я уже сказал, яблоко нужно будет нарезать на кубики. Примерно таких же размеров, как вы нарезали ананас и курицу. Его мы тоже отправляем в тарелку к остальным продуктам. После яблока берем два куриных яйца, отваренных в крутую, и тоже их нарезаем на кубики. Не старайтесь яйца измельчить слишком мелко. Их мы также будем отправлять в общую тарелку. Последний продукт, который мы будем добавлять, это будет пол банки консервированной кукурузы. Затем все, что есть в тарелке, нужно хотя бы немного перемешать. После перемешивания салат нужно будет обязательно посолить. И в самом конце заправляем все майонезом. Сколько добавлять майонезу, решать только вам. Ну а после майонеза я решил, что этот салат нужно еще немного поперчить. Перец добавлять не обязательно, а вот соль добавляйте по своему вкусу. Берем ложку, окончательно полностью все хорошо перемешиваем, раскладываем по салатничках, можно украсить по своему желанию и смело подавать к столу. Вот такая вот необычная красота у меня сегодня получилась. Второй салат будет очень необычный, но очень вкусный, воздушный, нежный салат с ноткой пикантности. Именно вот эта нотка придает салату неповторимость. И все, кто его пробовал, сразу же просили рецепт. Вначале нам нужно будет подготовить некоторые продукты для салата. Итак, берем один свежий огурец. И полностью весь огурец натираем на крупной терке. Отставляем натертый огурец в сторонку, пускай он постоит так, чтобы из него как можно больше ушло влаги. Затем берем шампиньоны и полностью все стараемся нарезать на очень крупные кубики. Для этого салата шампиньоны измельчать сильно не нужно. Пускай они будут чем крупнее, тем лучше. Ну и после того, как вы нарезали все грибы, их нужно будет обжарить самым любимым для вас способом. Обжаренные грибы отставляем в сторонку, пускай они полностью остынут. Дальше нам понадобится заранее отваренные два куриных бедра. Вначале нужно будет отделить мясо от кости, а затем вот это все мясо, которое осталось из куриных бедер, нужно будет нарезать на крупные кубики, примерно таких же размеров, как вы нарезали грибы. Ну а дальше приступаем к сборке красивого салата. Сегодня в виде салатного кольца я буду использовать разъемную форму диаметром 18 см. На первый слой, как вы уже заметили, отправляем полностью все нарезанное кубиками куриное мясо. Берем вилку, либо же ложку, кому чем удобнее работать, и выравниваем куриное мясо равномерным слоем. На слой куриного мяса нужно будет сделать очень хорошую сетку из майонеза. На следующий слой мы будем отправлять натертый огурец на крупной терке. Предварительно я его еще отжал, чтобы убрать как можно больше из него влаги. Это для того, чтобы салат наш не поплыл. Слой из огурца выравниваем и его нужно будет обязательно посолить. Затем опять-таки нужно накрыть сеткой из майонеза. Затем берем один плавленный сырок. Его прямо сюда сразу же в салат натираем на крупной терке. Чтобы к терке ничего не прилипало, ее нужно предварительно смазать с двух сторон под солнечным маслом. Ну а дальше мы будем придавать пикантности нашему салату. Берем два зубчика чеснока, натираем его на мелкой терке и стараемся равномерно распределить по этому слою из плавленного сырка. Ну и после того, как у вас получилось более-менее равномерно распределить чеснок, наверх на сыр с чесноком сетку из майонеза делать не нужно. На следующий слой мы отправляем обжаренные и уже остывшие полностью все грибы. Смотрите, после обжарки они немножко уменьшились в размерах, но они остались вот такими вот крупными. То, что я говорил вам в начале ролика наверх на грибах. Мы сетку из майонеза делать не будем. Берем еще один плавленный сырок и опять его натираем на крупной терке. Смотрите, вес одного плавленного сырка у меня 70 грамм. Для салата нужно будет два таких плавленных сырка. После того, как вы и этот слой из сырка выровняли, нужно будет опять взять два зубчика чеснока. Опять нужно будет натереть его на мелкой терке и равномерно распределить. Этот слой из сыра и чеснока нужно будет накрыть сеткой из майонеза, для того чтобы последний слой нам хорошо держался в салате. Смотрите, грибы мы не солили, не перчили, потому что когда мы их обжаривали, мы добавляли свои любимые специи. Ну а на последний слой мы будем использовать два отваренных в крутую куриных яйца. Их нужно будет натереть на мелкой терке натертые яйца аккуратно выравниваем, чтобы получилось все равномерным слоем. Чтобы верхний слой из яиц не был слишком сухим, делаем красивую сетку из майонеза. Можно так сказать, сделать ее какими-то узорами. Непосредственно перед подачей нужно будет как-то украсить салат, чтобы слишком не заморачиваться. Я сделал по кругу салата вот такое вот небольшое кольцо из мелко нарезанного укропа. Затем аккуратно снимаем салатное кольцо. Дадим салату хотя бы час-полтора, чтобы он немножко настоялся, немножко пропитался. И вуаля, очень вкусный, нежный салат с ноткой пикантности у нас будет готов. Салат получился несложный, но очень обалденно вкусным. Ну а я в свою очередь рекомендую с тысячнопроцентной уверенностью попробовать вам этот салат. Я уверен, он вам очень понравится. Салат номер три будет в непору времени. Но гости останутся от него в восторге. Хотя он и новогодний, но на Пасху будет в самый раз. И называется он «Снежки». И как вы уже поняли, для начала нам нужно взять одну половинку средней луковицы и постараться нарезать ее на маленькие кубики. Далее нам понадобятся шампиньоны. Их нужно будет нарезать тоже на маленькие кубики. Старайтесь их сделать как можно меньше. Нарезать нужно полностью все. И шляпки, и ножки. Нарезанные грибы отправляем на сухую сковородку, вначале из грибов испаряем полностью всю влагу, затем к грибам отправляем нарезанный лук, добавляем где-то 2 столовые ложки подсолнечного масла и обжариваем полностью все до готовности. Обжаренные грибы с луком отправляем в отдельную тарелку и даем им полностью остыть. Дальше нам понадобится заранее отваренная одна половинка куриной грудки и ее нам нужно постараться нарезать на небольшие кубики. Затем нужно взять заранее отваренные в крутую куриные яйца, их должно быть 6 штук. Нужно разрезать их вдоль и подоставать из них желтки. Желтки отдельно, белки отдельно. Но смотрите, чтобы белки остались целыми в виде лодочки. И вот как-то так у меня все получилось. Ну а дальше мы приступаем к сбору самого вкусного новогоднего салата. Заранее отваренная картошка. Их должно быть две штуки. Натираем прямо в тарелку, вот так вот на крупной терке. Саму картошку нужно немного посолить и поперчить. Берем ложку и стараемся выделать равномерный, не толстый слой. Ложкой этот слой нужно немножко утрамбовать. На слой из картошки наносим небольшую сетку из майонеза. На следующий слой нам нужно натереть на крупной терке одну небольшую отваренную морковку. Саму морковку нужно разровнять не слишком толстым, но равномерным слоем. Слой из морковки нужно посолить и поперчить и нанести сетку из майонеза. На следующий слой мы будем равномерно выкладывать нарезанные кубиками мясо. Мясо нужно выложить полностью все. Ложкой выравниваем, делаем равномерный слой, немного все утрамбовываем и наносим сетку из майонеза. Наверх на мясо нам нужно будет натереть на мелкую терку желтки, но не все. Примерно так, чтобы желтки из трех яиц нам остались. Слой из желтков нужно хорошо выровнять. Желтки должны будут покрыть полностью весь слой мяса. Немного вот так вот притрамбовать. Наверх на желтки сетку из майонеза мы делать не будем. Итак, в маленькой тарелке у нас осталось несколько желтков. На следующий слой, наверх на салат, мы будем использовать жареные грибы вместе с луком, но не все. Примерно третью часть нужно отправить в маленькую тарелку к желткам. Все остальные нужно равномерно распределить на верхушку салата. Слой с грибами у вас получится не слишком большой. И наверх на грибы нам нужно сделать будет сетку из майонеза. Но сетку делайте уже полностью к основанию тарелки. Даже так, чтобы она покрыла вот эти вот желтки, которые не покрыты грибами. Саму тарелку с салатом мы отставляем немножко в сторонку. Берем маленькую тарелку с желтками и жареными грибами. Добавляем в нее примерно 1 столовую ложку майонеза. И очень хорошо все перемешиваем. Затем берем маленькую ложку, берем белки и начинаем фаршировать белки. Небольшими порциями заполняем пустоту в белках там, где были желтки. И вот таким вот образом полностью все белки нужно нафаршировать. И после того, как вы зафаршировали все белки, возвращаемся на тарелку с И аккуратно каждый белок нужно разложить полностью по всей поверхности салата. Таким образом, чтобы белки не касались друг другу. Расстояние между каждым белком должно быть от 5 мм до 1 см. В таком вот положении салат нужно отправить в холодильник минимум на 2 часа, для того, чтобы он хорошо пропитался. А перед самой подачей мы его украсим. На верхушку каждой половинки яйца нужно нанести небольшое количество майонеза. Далее берем кисточку и равномерно распределяем майонез полностью по всему яйцу. Слой у вас должен будет получиться не слишком большой, так чтобы яйца не были слишком сильно покрыты майонезом. Затем берем твердый сыр, натертый на мелкую терку. Сыр берите любой по вашему желанию, который вы считаете самым вкусным. И вот таким вот образом аккуратно нужно накрыть полностью всю верхушку салата. Майонез мы наносили для того, чтобы сам сыр не сползал из яиц. Наносите аккуратно, не слишком большим слоем, но так, чтобы полностью все было покрыто. В итоге у вас должно будет получиться, как будто бы у вас на тарелке лежит куча снежков. Далее ложкой вот так вот аккуратно еще немножко сыр прижимаем, так сказать, выделяем отдельно каждый снежок, чтобы его было хорошо видно. В самом конце по кругу салата еще раскладываем небольшие веточки укропа, имитируем небольшую новогоднюю елочку и еще по кругу всего салата возле укропа раскладываем несколько зерен граната. Получается очень красиво. Таким же образом можно добавить несколько зерен на верхушку салата. Получается как будто бы бриллианты на снегу. Ну что ж, друзья, вот такой вот красивый и аккуратный салатик у меня сегодня получился. Ну а четвертый салат очень необычный, нежный, воздушный, как будто пушинка. Он так и называется – лебединый пух. Для начала нам нужно замариновать одну луковицу. У меня сегодня вот такая вот салатная розовая, она более сладкая. Ее нужно будет нарезать на четверть кольца не слишком большими полосками. Полностью весь нарезанный лук перекладываем в любую глубокую тарелку. К луку добавляем примерно половину столовой ложки соли одну столовую ложку сахара. И сюда же в эту тарелку к луку нужно будет добавить 3 столовые ложки обыкновенного 9% уксуса. Ну а затем вот это все, что есть в тарелке, нужно залить кипятком таким образом, чтобы полностью весь лук хорошо погрузился в воду. Берем ложку, хорошо все перемешиваем, чтобы сахар и соль растворились полностью и отставляем все в сторонку примерно на 10-15 минут. Пока будет мариноваться лук, мы приготовим остальные продукты. Берем одно отваренное куриное филе и его нам нужно будет разделить на волокна. Чтобы волокна куриного филе в салате не были слишком большими, я его разрезал вот таким вот образом на три кусочка, а затем разрываем все кусками вот так вот на волокна. Собирать сегодня буду салат в обыкновенной тарелке. На дно тарелки нам нужно будет взять две небольшие заранее отваренные картофелины и их нужно будет натереть на крупной терке. Первый слой из натертой картошки хорошо выравниваем, делаем равномерный слой и от края тарелки нужно будет отступить небольшое расстояние. Смотрите, когда вы будете собирать салат дальше, ваш салатик будет равномерно и постепенно приближаться к краю тарелки. Слой из картошки нужно будет посолить и поперчить. И накрываем вот это все сеткой из майонеза. Следующий слой мы будем делать из маринованного лука. Нужно будет сделать так, чтобы убрать полностью всю жидкость, в которой мы его мариновали. Ну а после выравнивания слоя из лука, накрываем его небольшой сеткой из майонеза. Следующий слой мы будем делать из куриного филе. Наверх отправляем полностью все филе, которое вы заготовили. И старайтесь его распределить так, чтобы он уже немножко залазил на слой с картошкой. Так сказать, уже расширивался в диаметре. Этот слой красиво и равномерно выровняйте. Лучше всего это делать вилкой слой из курицы нужно будет немножко поперчить и сделать сетку из майонеза. Сетку из майонеза делайте вот такими вот волнами, чтобы майонез полностью хорошо покрывал края салата, чтобы следующие слои нам держались на этих краях, а не сползали. На следующий слой мы будем использовать отваренные куриные яйца. Нужно их будет 3 штуки и натираем их вот так вот прямо в тарелку на верхушку салата на крупную терку. Натертые яйца стараемся вилкой равномерно распределить полностью по всему салату, так чтобы равномерный слой получился и вверху и по краям. Слой из яиц нужно будет посолить и поперчить и опять таки волнистыми движениями делаем сетку из майонеза. Ну и следующий слой у нас будет самый вкусный и самый воздушный. Берем пекинскую капусту, отрезаем от нее примерно одну третью часть. И вот эту самую мягкую воздушную нужно будет постараться хорошо измельчить. Измельченную капусту опять отправляем на верхушку салата и на края, на бока. И опять-таки нужно сделать так, чтобы он уже увеличился в диаметре. Так как я сказал в начале видео, он будет двигаться к краю тарелки вилкой аккуратно этот слой выравнивайте, делайте его равномерным, но не трамбуйте, этот слой должен быть как можно воздушнее. Слой из капусты нужно будет посолить и поперчить. Этот слой из капусты также нужно будет накрыть сеткой из майонеза, точно так же делайте ее волнами. Ну и на последний слой нам понадобится небольшой кусок твердого сыра. Его натираем на мелкой терке. Этот слой у нас тоже должен быть слишком воздушным, так что распределяем натертый и твердый сыр не спеша, вот так вот равномерно, чтобы он покрыл полностью всю капусту. Сыр нужно будет вилкой тоже вот так вот красиво распределить, и вы уже будете чувствовать, что ваш салат как будто бы уже похож на пух. Далее салату нужно будет дать хотя бы час настояться, но непосредственно перед подачей его нужно будет украсить. Чтобы верхушка салата не была нам слишком сухой, я буду делать такую же сетку из майонеза. По кругу салата я сделаю такую, как будто бы корону из мелко нарезанного укропа. Ну что ж, друзья, на этом приготовление салата подошло к концу. Салат получился вот таким вот красивым, воздушным, очень-очень вкусным. Я уверяю, что если ваши гости его попробуют, обязательно попросят добавки, а уходя домой, обязательно у вас попросят рецептик. Ну а если вам понравился ролик, обязательно поделитесь им с друзьями, поставьте лайк. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная Кухня. Всем пока!